в не очень качестве. Они меня дисквалифицировали с программы, и теперь мне два месяца опять нету монетизации. Ну, ё-моё, блядь. А что вообще монетизация много, блядь? Короче, 20 долларов за миллион просмотров. Она только а. мне включилась, откуда я мог знать, брат, как ее, короче, ну... Вообще не мог знать. О, Фея с нами. О, Фея. Фея, привет. Кто еще там у нас есть? Залетайте. Развлекало вас сегодня не будет. Передаю привет Соне. Я этой Соне уже задумался привет из туалета передавать, если честно. Соня, передаю тебе привет. Разихает, пари. Ой, Малой устал, да? Пари сегодня говорили. Вот. Не спал. Ну да. Надо закаляться. Фея, ты что, интернет поганый, Чишо. Ну что, короче, Малой, всем привет. Здорово. Да, да, я так да, и понял. Да. да не, мы так уже, мы, мы тут чисто собрались проверить аккаунт на, на пару секунд. А как ты нашла? Ты через глазик меня нашла, да? Короче, сыпимся, брат. Я на ютубе. Так, кто у нас там первый пошел? Здрасте. Какая-то непонятная аналитика вообще не двигается. Ну, кстати, не, это я восстановил свой аккаунт старый. Сколько у меня здесь? Посмотри, брат. По-моему, 14 или 16 тысяч. Мне его восстановили. Я, короче, же не мог ничего сделать. На это недавно... О, Глазик, это ты? Вот, да, короче. И тут я вот это ж, купил новый телефон, начал ковыряться, и у меня тут появилась функция, типа, ну, апелляцию подать. И я же расписал, подал. До просмотра два. Сегодня было больше. Я не знаю, с чем это связано. Четыре. Не в просмотрах уже ж момент. Не в просмотрах, а в чем я это Восстановили, а активность то такое штука запустился, но это слабенькая очень активность, если честно. Сегодня днем было попроще, воскресенье, наверное, все ну, на боковой или где-то еще в ТикТоке гасятся может. Ага, я тебя понял. Ой, брат, я не знаю, пока мы вообще, ну, какая идеология, какая политика. Я пока не сам понял буду. Ну а что? А что делать? Ну, типа, что модератор может делать? Так, ну два это хрень. Сегодня, блядь, быстро мы запустили. Надо, наверное, перезаехать. Семь, два, три. Тут, короче, вот в Тиктоке четко видно сразу, типа, кто заходит, выходит, сразу цифры, короче, модулируются. А в Ютубе, ну, как-то, короче, с опозданием работает. Ну, это три. Это обычно я когда хвастаюсь, вот перед тобой глазик, типа хочу похвастаться, что у меня тут нормально все идет. Только начинаешь хвастаться, сразу понял, блядь, не растет. Вон, провал. Ну, надо перезапускаться. Тут этот стрим изначально что-то мне не понравился. Провалила. Провалила. Перезапускаемся. Но это глазик добавь меня в телеге, ВКонтакте, чтобы я тебе мог там писать, видосы кидать, потому что что-то я не могу. Не, может уже и могу? там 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 там, -там. У -у -у. не ну это хрень у меня на восьмой минуте уже было под сотку сегодня кстати связь очень влияет на актив связь на актив влияет очень сильно вот если хорошая связь и он сразу двигается. Если связь галимая, Такой деловой, сам с собой разговаривает, что-то рассказывает, да? Два. Ну, пацаны, это не то пальто. Сейчас, сейчас. Короче, я его дом труба шатал, перезапускались. Одна секунда.